Сильный ветер в Дагестане в очередной раз застал врасплох дагестанцев. В этот раз он сносит крыши домов, ломает деревья, оставляет без света, а некоторых и без воды. Не в том месте и не в то время оказался этот житель столицы. И, прогуливаясь по двору, мужчину травмировал летящий шифер. По всей видимости, повредил спину. По некоторым данным, он находится в больнице. Синоптики прогнозируют, ветреная погода будет еще 2 дня, а столбики термометров достигают отметки в 30 градусов. До 23 будет постоянно дуть юго-восточные ветра. Оно временами будет слабовато, временами усиливаться. И будет очень жарко. Но это не означает, что у нас в августе ветра кончатся. Ветра еще будут, но не такой силы, как сейчас. Сегодня, например, в акватории моря сила ветра достигает до 24-25 метров в секунду. Без электроснабжения сейчас порядка 30 тысяч жителей столицы. Это частный сектор Ленинского района и часть Советского района Махачкалы. Об этом сообщает Минэнерго. Идут восстановительные работы.